Здравствуйте! Мы на канале Супер Саша. Класс! Ну, я не так очень проговариваю мой этот сигнал, как меня зовут. Ну вот, мы на канале Супер Саша. На том видео я не очень сначала и конец продолжил. Я там был огромнейший. Ну вот, мы сегодня будем гулять по парку. И мы до сих пор в парке. Все два видео. Так, можно свой видеоканал делать сам с подачи. Я иду разговариваю. Вот. И мы до сих пор в парке. И те два видео были в парке. Но я это видео снимаю только один раз в месяц. То есть в день. Я имел в виду. То есть как-нибудь 4 видео и один день. И все. Это только в лесу. А другие видео я снимаю дома. Ну давайте пойдем по парку. И мы до сих пор в нашем парке аттракционов. Вон аттракционы, а мы идем в другое место. Вон площадка. Она закрывается ночью в 8 часов ночи. И выпускают собак. А вот моя мама. Саша, иди, пожалуйста, привет, я с Сашей разговариваю. Алло. Алло, второй минут. Билайн. А вон площадка. Он снимает видео. То же самое, что в YouTube, да? Иди вперед. Меня в YouTube зовут на канале Супер Саша Класс. У него на YouTube есть канал. Ну вот. Смотрите. Вон всякие люди гуляют. И я гуляю. Некоторые люди на площадке. Супермакс не смотрела? Ну, ты... Мистер Макс! Там есть, короче, канал Мистер... Канал это Мистер Макс. Там, короче, есть два брата. Мой брат и сестра, Катя и Максим. И за них они садятся. Родители, короче, папа где-то за границей, короче, полностью заказывают всякие такие новые игрушки. Ну, в общем, вот это вот семейка, да, они там как путешествуют, как они путешествуют. Мисс Кэти, это его сестра как раз, этого Макса. Ну вот это вот мисс Кэти, где про девушку, это вот, где папа там рассказывает все, это вот как раз сестра вот этого Макса. Hello. Подожди секунду. Саш, знаешь, сколько ты памяти уже убил на свою фигню в лесу? Удаляй. Не. Знаешь, что забирай телефон.